Улаханан – село в Хангаласском улусе, находится в 140 километрах от города Якутска. Жители республики знают это место как родину популярного якутского певца 90-х Александра Самсонова АИ Ола. Также село известно своим крупным сельхозпредприятием конезавод Берте. В последние годы немалое внимание к себе привлекает местное образовательное учреждение «Вторая Мальжигарская средняя школа». При школе имеется круглогодичная теплица, в которой в холодное время года удается получать урожай огурцов, клубники и даже винограда. Об этом подробнее, а также о других направлениях деятельности школы расскажем прямо сейчас. Агропрофилированной школа стала в 2005 году, одной из первых в республике. А пришкольная теплица появилась в 2010. Несколько лет назад ее утеплили, и она стала круглогодичной. С тех пор начались эксперименты с выращиванием овощей, зелени и ягод в условиях Крайнего Севера. Провели очень огромную, скажем, работу по утеплению, по свету. Вот, специальные эти лампы купили. Самое главное – это температурный режим. Надо держать. Температура у нас в зимней теплице плюс 14-15 градусов. Это, мы думаем, нормально. Даже если на улице минус? Да, если на улице у нас, в прошлом году, например, было 60-62 градуса, тогда у нас эта теплица 15-16 было. Так, прошлой весной в теплице созрели огурцы. В начале этого года поспела клубника. И вот теперь удалось получить урожай винограда. Мы это винограда приобрели в Намском улусе у Гаврилевой Евдокии Степановны, Себекидуня в народе. Она с ним постоянно держим связи. Всего приобрели 10 саженцев винограда. 8 из них прижились и расцвели, и только 3 куста дали ягоды. Всего где-то удалось собрать 8 виноградных лоз. У них ягоды не такие уж большие, они пока маленькие. Как еще переживутся, мы думаем, ягоды будут чуть побольше. Все эти эксперименты в школьной теплице в первую очередь для научной деятельности учащихся. Эта теплая теплица у нас является учебным классом. У нас здесь работает 3 мастера производственного учения. У них каждый преподает по часу. И дети сразу начинают теорию, практику приходить. И здесь они учатся. Также школьники готовят доклады, которые защищают на внутришкольной конференции. Например, ученица 5 класса Вика Иванова в течение месяца приходила в теплицу и вела дневник наблюдений за ростом винограда. Выращивание винограда в зимней теплице – тема моего доклада. Я выбрала эту тему, чтобы узнать, какие условия приносит виноград из черенков. Объект исследования винограда сорта «Красень». Теперь, когда работа над докладом окончена, а объект исследований успешно прошел адаптацию, Вика может полакомиться экзотической ягодой. Сладкий, без косточки, мякоть сочная. Маленькая, хорошая. К слову, проектно-исследовательская деятельность среди учащихся очень развита и поощряема во Второй Мальжигарской школе. Каждый ученик со 2 по 11 класс обязан в течение учебного года подготовить и защитить проект или доклад на определенную тему. Как мы все знаем, человек, когда напрягается, усиленно работает, это ведет к развитию человека. И когда ребенок работает над проектом, готовится, высказывает проблему, высказывает свою гипотезу и доказывает свою гипотезу, ставит эксперименты, опыты, тогда он
напрягается, и это напряжение ребенка ведет к развитию. Специально для проектно-исследовательской деятельности учащихся руководство школы в 2019 году закупило у местного фермера 7 кроликов породы «Белый великан», 5 самок и 2 самцов. Разместили их в оранжерее на территории школы, а через полгода кроликов было уже больше полусотни. Школьники могли забрать по одному кролику к себе домой на лето, ухаживать и наблюдать за ними и попутно готовить доклад. Самым первым доклад на тему кролиководства подготовил Вася Архипов. Он подсчитал, сколько комбикорма уходит на одного кролика и в целом, насколько затратным является это направление животноводства. Сейчас Вася уже 11-классник. Тема его нынешнего проекта также связана с кроликами. Но сейчас я изучаю компост из кроликов для удобрения, для растений. Видимо, проектно-исследовательская деятельность учеников действительно эффективный метод обучения, ведь уже второй год подряд школа удостаивается гранта главы УЛУСа на реализацию социально значимых проектов. Нынче учащимися был подготовлен проект о выпуске книги о талантливом педагоге Матрёне Васильевой, чье имя носит школа. В этом году весной мы участвовали в конкурсе проектов на грант главы Хангаласского УЛУСа. Там участвовало несколько школ, победителями стали только 3 школы, и в этом списке оказались мы. Победителям выдали по 30 тысяч рублей на осуществление этого проекта. 5 октября, в День учителя, книга увидела свет в количестве 70 экземпляров. Над ее созданием работали 5 учителей и 16 учащихся. В книгу вошли воспоминания родственников, коллег и учеников. Я взяла интервью ученика Матрёны Егоровны. Он рассказывал, какие интересные уроки проводила Матрёна Егоровна, как они учились и каким добрым, справедливым человеком она была. Он свои воспоминания написал от руки, а затем я перепечатала его в компьютере. С проектом «Выпуск книги о Матрёне Егоровне» я в этом году участвую в научно-практической конференции «Шаг в будущее». Помимо проектной деятельности, ученики второй Мальжигарской школы поддерживают экологические движения. Так, в здании установлен контейнер для сбора использованных пластиковых крышечек и батареек. Контейнер самодельный. Как только он заполнится, его содержимое везут на переработку и утилизацию в город Якутск. Наиболее активно акцию поддерживают ученики 7 класса. За 2 года им удалось собрать 3376 крышек и 464 батарейки. При этом темпы сдачи у них только увеличиваются. В конце первой четверти мы собрали 1003 батарейки и 251 крышечек. Также в школе проводится конкурс «Моя экосумка». Учащимся раздают куски ткани и акриловые краски, чтобы они вместе с членами своих семей смогли сшить экосумку, которую будут использовать вместо полиэтиленовых пакетов. Победительница прошлогоднего конкурса Вероника Артамонова сделала экосумку не из предоставленных материалов, а из более 20 пакетов. У нее получилась самая оригинальная и действительно экологичная сумка. Мы с мамой ее связали, она мне очень нравится, использую ее каждый день в школе и в магазине. Я думаю, что это должно касаться всех, чтобы мы все хранили нашу природу, и мы хотим, чтобы наша природа была красивой и чистой. Не забывают в школе и о национальной самобытности. Во время перемен ученики могут провести время за якутскими играми, такими как хабылык, хамыска, саган, тыксан, эрии и так далее. Весной выпускники прошлого учебного года подарили нам комплект наборов «Эбэ-бэляга». И осенью в этом году ребята из детской организации «РЛ» сделали презентацию этих игр, что очень понравилось детям. И все дети школы начали играть в эти игры в переменах. У нас таких наборов сейчас 4 комплекта. И помимо этого ребята под руководством учителя технологии Яковлева Никифора Никифоровича изготавливают лучинки и камушки. И эти прыжки крестом оборудование сами.
поэтому их у нас много. Вторую мальжигарскую среднюю школу с уверенностью можно причислить к современным сельским школам, где подрастающее поколение стараются разносторонне развить путем внедрения системы проектов. При этом упор делается на темы, связанные с сельским хозяйством. Здесь детям с малых лет прививают уважение к педагогам и к своей самобытной культуре. Одно из самых модных и нужных движений – эко-движение – также присутствует в деятельности учреждения. Тем самым школа показывает, что идет в ногу со временем, и ей не безразлична экологическая ситуация. Мы и дальше продолжим следить за успехами второй мальжигарской школы Хангаласского улуса и рассказывать о них одними из первых.